привет, ребята, с вами я, Макс. И смотрите, я сегодня заметил что-то тут новое. И это очень похоже на банк. То сегодня я отправлюсь его грабить. Да, за прошлое видео я себе купил отмычку. Это кристалл призмарина. Вот. Ладно, мне это подкинули как сдачу. Я их зафигарил. Так. Ну да ладно, это мне маска. Так, давай, дайте маску. Так. Дайте маску. Так, череп скелета. Да, это я буду такой, как видеокамера, видите, там тоже череп скелета, только она с видеокамерой. Я буду как видеокамера. Так, книжки есть. Ну, почитать там что-то. Патроны на дизель. Сам пистолет дизель. Фомка. В следующей серии я куплю лучшую фомку. Ну, может, и сегодня куплю. Так, ну что ж, я дождусь ночи, бо уже делается рассвет. Ну что ж, встретимся через секунду. Так, я дождался ночи, он уже, видите, луна там. Так, ну что, я дождусь, пока луна будет уже вот тут. Ну, я начну, а пока что я скажу, сколько стоит самый дорогой номер. Так, жители, сколько стоит самый дорогой номер? Самый дорогой номер стоит 10 миллионов долларов. Рублей, гой. Умри, пожалуйста. Ну что ж, дорогой отель. Так, оно уже почти, я уже достигла, наверное. Ну что ж, я отправляюсь на ограбление. Ай! Что меня бьет? Неужели в этом городе есть? Нет. Он открытый? Так, лошадка, постой тут, поешь там травы. Так. Сразу все камеры буду вот так вырубать. Короче, я их сам ломать даже буду. Так. Так. У меня будут камеры. Да, то похоже на камеру. Конечно, то и есть камера. Я себе камеру на голову надел. Так. Что тут? Тихо, камера. Не пали меня. Камера, не пали меня. Пожалуйста. Фух, не запалила. Так. А ну-ка, вот это алмазные блоки. Давай, не поддается. Не поддается вообще. Так, тут я все проверял. Камеры нет. Стоп, а это что такое? Дверька. А там еще одна дверька. Стоп, а ну-ка, отмечка. Доступ запрещен. Открыто! Я шо, она даже не закрывается, пацаны? Реально, она что, не закрывается, Бразер. Она что, так не будет стоять? А ну-ка, давай проверю. Только я себе сейчас рискну. Шо? Видите? А ну-ка, если я газла. Стоп, так я сейчас могу вот так сделать? Ну-ка, давай еще раз. Так, что? Вот, открылось.
Ой-ой-ой. Да, говорите. Ще я этот рычаг даже поставлю. Тут же механизмов нету, да? Если тут есть механизмы, это сейчас... Шо? Да ну мне не поверишь, что когда я... Ага, ну почему? Это сейф, да? Я так понял. Так, а ну-ка с киркой. Так, нет, с киркой дольше почему-то. Вот рукой даже быстрее. Потом пошел в этом. Тут ничего. Пошел в том. 50 тысяч рубасов! Копаю эти 50 тысяч рубасов. Тут 50 тысяч, а тут тоже 50 тысяч рубасов. Не 500 и не лям, а 50 тысяч рубасов. Сигнализация сработает через 5, 4, 3, 2, 1. Сигнализация работает. Жители, там сигнализация кто-то ограбил. Жители, там сигнализация кто-то кого-то ограбил. Я молчу. Я тут не виновен, я не убивал 3 жителей. Все честно. Так, надо маску снять, Так, у меня 3 камеры. Ну, это уже пусть будет. Вот тут камера, это тут. Так, так. Так, вот это камера. Да, я тут разбираюсь немножко. Этих камерах или... Напугала. Так, поставлю, пожалуй, сюда. Да, активирую вот там. Можно ж? Нет. Пусть вот этот рычаг активирует эту камеру. Да, он смотрит за этими камерами. Так. У меня сейчас в инвентаре 150 тысяч рублей. Это очень много. Блин, еще и что-то тут. Короче, я тут немножко... Что? Тут был грабитель? Это что? Так, алмаз. Тут был грабитель. Что? Короче, я спать. А на этой веселой нотке я буду заканчивать. С вами, как всегда, был я, Макс. Макс, секретный Крафт.
Ну и что ж, всем удачи, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Всем пока!